Всем приветик! Хотел сделать маленький обзор. Значит, купил щетку стеклоочистителя. Вот такая вот. Асава называется. 600 миллиметров, водительская. До этого у меня стояли щетки гибридные Denso. Одна сейчас стоит правая, левую я решил поменять. Значит, не очень хорошо чистила, поэтому решил поменять. Поменял. Ну, здесь написано, нарисовано. Вон, что. Что-то такое. Скриппинг, сплитинг. Я не знаю, что это такое, надо будет перевести. Что хотел бы отметить. Значит, она под крючок у нас. Раньше, когда я покупал, ставил щетки, неважно какие это были щетки, Чемпион, Bosch или же вот эти, что у меня стояли, Denso, это, кстати, самые лучшие щетки из всех, что я пробовал, Denso. Вот. И чистили прекрасно, и никогда не скрипели. Другие, кстати, тоже не скрипели. А вот теперь смотрите, что у нас будет с этой щеткой. Давайте еще раз. И еще раз. Видно? Не знаю, видно, не видно. Взмах туда, воду убирает. Взмах обратно, скрип. И вот она, вся вода на стекле. Видно, не видно. Не знаю, на камеру. Видели, да? Скрип, воду не собирает. А стояла у меня вот гибридная щетка. Вот такая вот. Это Denso. Вот она у меня вторая. Тоже Denso. И вот она. Это каркасная щетка. Асава. Я ее только-только поставил. Не знаю, притрется она, не притрется. Но я думаю, что вряд ли. Раз она такая жесткая. Наверное, так и будет она скрипеть у меня. И воду по стеклу разбрасывать. Очень жесткая. Смотрите. Вот этой щетки Denso год. Вот этой даже одного дня нету. А вот здесь вот резинка выше, чем вот здесь вот. Жесткая просто, как, я не знаю что, как камень. Это мягенькая. Ну да, в общем, вот такая вот щетка Асава. Покупать, не покупать, думайте сами. В общем, я поезжу с ней еще чуть-чуть. Если ничего не изменится, то я верну обратно старую Denso. Старая Denso все равно лучше. Все, ребятки, спасибо за внимание. Пишите свои комментарии. Подписывайтесь на меня ВКонтакте. Подписывайтесь на мой Инстаграм. Лайки обязательно. Всем удачи и пока.